Уважаемые жители Самары, Саранск искренне от души поздравляет вас с праздником, с Днем города. Самара всегда была на карте России больше, чем город, больше, чем населенный пункт. По сути своей, это образ России во все времена, кстати говоря. Мы знаем историю Самары. Есть очень интересные в ней страницы, много поучительного. И мы всегда, в общем-то, радовались успехам Самары. И сейчас радуемся, если что-то не получается, поверьте. И мы переживаем вместе с вами. Мы знаем, какой вклад Самара, жители Самары сделали в развитие, в становление государства российского, в новое формирование нового облика нашей страны. И очень рад, что многие уроженцы нашего города, да и республики, еще с давних времен нашли себя в этом славном городе и являются славой города. Наши связи очень давние, очень крепкие. Мы знаем, что очень много мордвы проживает на территории Самары, Самарской области. Причем, опять же, с давних времен мы никогда не теряли этих связей. Они очень полезные, очень необходимые. Сейчас у нас хорошие связи с точки зрения социально-экономического развития обоих городов и регионов. Я искренне всем, конечно же, желаю хорошего, доброго солнца, хороших будней, хороших праздников, чтобы у вас все получалось, поменьше огорчений. Своим коллегам тоже желаю терпения, здоровья, конечно, где-то, наверное, мужества. Конечно, к Самаре всегда предъявлялись особые требования. Это продиктовано, мне кажется, таким особым, во многом, наверное, негласным статусом города, как центра, как минимум, Поволжского региона, вот. Ну и центра той России, которая понятна и близка многим жителям нашей страны. Поэтому всем вам удачи, успехов. Искренне мы вам желаем добра, мира, процветания. Мы всегда с вами. Мы искренне будем, как и прежде, радоваться вашим успехам, достижениям. Пусть у вас все получается, строится. Мы всегда рады принимать наших соседей у нас в гостях и с не меньшим удовольствием бываем у вас. Я считаю, что у нас много общего, много хорошего. Вот. Ну, да и проблемы, наверное, у нас во многом схожи. Мы живем в одной нашей стране, поэтому, конечно, мы же все вместе переживаем, одинаково переживаем и за судьбу нашей страны. Добра, мира, процветания и оптимизма. Несмотря на еще много-много лет.